Всем привет! Вы на канале Маша Тиграна. Многие, наверное, уже знают, что я на море. Но сегодня последний день. И вот я вам решила показать свои фотографии. Ну что, поехали! Видели, какие у меня классные фотографии? Так что подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые мои видео.